В Украине снова начнут строить стену на границе с Россией. Часть денег пограничники получили уже на этой неделе. Сколько получили, сколько уже построили и на чем хотят сэкономить. Лидия Калинина подробнее. Почему нам проект «Стена» «Европейский вал»? Безвизовый режим. Никто безвизовый режим не даст, если нет кордона проекте «Стена» премьер говорил полгода назад. Тогда первые несколько метров сетчатого забора возле пункта пропуска Гоптовка, это в Харьковской области, ему давали проверить на прочность. Эта сетка по задумке должна защитить от контрабандистов и нелегалов. Кроме нее, на границе роют противотанковые рвы, строят вышки и равняют дороги для патрулей. Пока готово только 4 километра ограждения из запланированных более 2000. Изначально на проект хотели потратить баснословную сумму – 8 миллиардов гривен. Сегодня заявляют, удалось сократить расходы до 4 миллиардов. Відмовилися від облаштування системи, ну, так званого забору, Якщо будемо говорити зрозумілою мовою сигналізаційної системи вздовж э, усього українсько-російського кордону. Сигналізаційна система буде облаштовувати тільки навколо пунктів пропуску і на тих ділянках, де це найбільш необхідно. На заводі, де діляться самоограждення, все время підчеркували, польза буде тільки в тому випадку, якщо на сітки встановлять сигналізацію, а саме на ній і вирішили зекономити. Справута сигналізація, оперативна група, як називається, называется, у пограничников. Она должна в установленные сроки нормативы прибыть на место и осмотреть, то ли просто это заблудился человек, то ли животное попало туда. Кроме того, она, скорее всего, должна быть снабжена системами видеонаблюдения, тепловизорами. Получается, что на тех участках, где не установят сигнализацию и видеонаблюдение, сетка будет защищать границу лишь от животных. Но пересматривать саму идею проекта никто пока не собирается. Первые 10 миллионов для строительства пограничники уже получили. С апреля обещают возобновить работы. Начнут с Харьковска и Луганской областей. Лидия Калинина, Александр Яновский. Подробности телеканал Интер, Харьковская область.